Да, там уже сарай начали гореть. Вот это бабуля прикололась. А где она вообще есть? А? Там стоит? Там? Там пошло за соседей, там сейчас гулять туда пойдет. Вот это вот бабушка подпалила. Туда до людей пошло. Надо вот сюда залить свой сарай, горел. Вот здесь, да, вот здесь поливай, вот здесь поливай. Вот, сейчас до сарая придет.